Чтобы приготовить это печенье, вам не нужно вставать в 6 утра и долго возиться на кухне. Растапливаем сливочное масло и шоколад в микроволновке импульсами. Добавляем муку и сахар, перемешиваем. Формируем колбаску в пищевой пленке и на 10 минут убираем в холодильник. Режем на шайбочки толщиной полсантиметра и ставим в духовку на 2 минуты для размягчения. Достаем, вдавливаем конфетки, затем снова в духовку на 15 минут. Даем им остыть. Получается очень вкусное рассыпчатое печенье в виде светофорчиков, которое точно понравится всей семье.